Здесь мало кто знает об этом озере. Его даже нет на картах. Озеро это достаточно глубокое.
и постоянно заполнена водой. Вода в нем словно живая от различных жуков, может быть, рыб. Можете убедиться в этом сами. На поверхности воды летают стрекозы. Значительная темнота воды говорит о достаточной его глубине. В ней свободно утопают большие коряги. Вот там виден уже противоположный берег. Само озеро расположено в низине, имеющей вид овала. Берега земляные. Так и кажется, что сейчас отсюда вылезет водяной. Большая и живописная поляна, слывущая в народе под названием Большой Поляны, на самом деле называется урочище Куричево. Урочище состоит из, собственно, поляны, которая на самом деле огромная, а также расположена в лесу торфяного болота, где, когда ступаешь, то следы наполняются водой.
на вереск садятся большие шмели. Всегда над Куличем невероятно красивые облака. Часть луговины покрыта растениями высотой в рост человека. В ней живет множество насекомых. Северная окраина Куличева. Как солнце высветлило березу. Вянут травы к сентябрю, золотится береза. За этими березами даже в самую жару уютно и прохладно. Границы Куличева сторожат могучие сосны. И вот включилось солнце. А вот здесь, на месте этого
живописного поля еще 5 лет назад шумел лес. Но кому-то понадобились деревья на строительство или на дрова для шашлыков. К озеру Алмазному ведет изрытая колдобинами дорога. После дождя здесь собирается непроходимая грязь. В выходной день от машин здесь не протолкнуться. Народ едет на пикники. У поворота к озеру есть, кажется, русло пересохшей некогда речушки или ручейка. От мелиоративного канала его отличает довольно кривизна и ветвистость. Несколько лет назад тут еще сочилась вода. Озеро Алмазное. Летают чайки. Видна труба ТЭЦ. Монетный двор. Берег зарос ивами и осокой. Дно песчаное. Озеро расположено в огромном овраге, берега которого крутые с одной стороны и довольно пологие с северной. Местами берега своей крутизной напоминают берега Десны. Песчаные, обрывистые. За край склонов не весь каким образом держатся корнями огромные сосны. Высокие до самого неба.
проедемся вот к тому дальнему лесу около ТЭЦ. Вот хорошо видно, какую мощную корневую систему должна иметь сосна, чтобы удерживаться на таком берегу. Но не везде берега крутые. Есть и пологие, плавно спускающиеся к воде. А по берегам растет сосновый лес. По песку я больше качу велик, нежели еду на нем. В этой части озера есть остров, покрытый лиственным лесом. Вода тут спокойная и почти нет волн, в отличие от более южной части. Архитектурная доминанта ТЭЦ. В берегу пробурили ходы кроты. То не диких зверей голоса, а человеческие. Заросший овраг. Как знать, может быть, здесь когда-то протекал ручей. Он идет к озеру, этот овраг.